В 2009 Путин создал спецкомиссию, процитирую, по противодействию попыткам фальсификации истории в ущерб интересам РФ. Она потом загнулась, никто о ней не слышал, не видел следующие шесть лет. Вы знаете, фактически в самом названии допускается, что имели место фальсификации в пользу России. Ну типа да, ну просто в чем же нюанс, что мы долго тщательно врали? А теперь, когда вы попытаетесь разлучить э, это вранье, мы будем угрожать вам уголовным преследованием. Вот позиция России. Но ясно, что они защищают свое коренное, кровное такое, да, что если это, это рухнет, рухнет Россия. Скрепы защищают. Да. У России две вещи всего есть, все, что есть. Это попытка вывести свои корни из киевской Руси. В противном случае им надо признавать, что они сат сателит. Золотой Орды. И попытка приписать себе миф о Великой Победе, при том, что они заговариваются там вообще конкретно. Они говорят, что мы победили бы без украинцев, например, или без белорусов. Это страна, которая имела четыре украинских фронта, они победили бы без украинцев. Да? Да, да. И так далее. И если взять все, всех маршалов Победы, то там, наверное, две трети да, украинцы или с украинской Ну, я точно... Ну, очень много. Ну, как бы вот так, да. Поэтому... Соус он не может без, без лжи, все замешано на лжи. Но Россия возвела ложь в государственную политику, в ранг государственной политики, понимаете? И главное их ДНК исторически, то, на чем построено все их самосознание, это ложь, на лжи ложью погоняет и вот, переписывание истории. Вот, вот, да.